Стучит, гремит, дверь откроет, сердце успокоит. Стучит на этой неделе. А, Решения, перемены, но не в лучшую сторону. Здесь может быть решение не в вашу пользу. Карта крысы. Крысятничество в вашу сторону. Стучит, гремит. Гремит. Для некоторых это может быть больница, да, испытание либо за имущество, либо рабочий процесс. Кармическое что-то такое надо будет решить. Стучит, гремит, казенный дом здесь может быть. Стучит, гремит, дверь откроют. Дверь откроет договор. Счастье, но почему-то счастье как в одиночестве. Сердце успокоит духовность, да, обращение к высшим силам, прям как молитвы здесь могут быть тоже.